Проехал с нами очень много сел. Он везде. Мне даже сказали, может, ты блогером станешь. Вот, и я считаю, что да, нужно соблюдать диеты. Я говорю, осторожно, дерево. Мы богатая страна, золото на дороге валяется. Сегодня наша команда решила взять интервью Тариэля Бектимировой. Кстати, это знак свыше. Сегодня наша команда решила взять интервью Тариэля Бектимировой. Это повар, который проехался с нами по всем 10 селам и научил местных жителей готовить соус песто, омлет на завтрак и очень-очень много других блюд. Давайте же поприветствуем его и познакомимся с ним поближе. Здравствуйте, Тариэль! Кыргыз Friends! Добро пожаловать, Мэгги! Спасибо большое, мы очень рады вас видеть. Спасибо, что согласились нас сегодня принять здесь, в вашем месте, в вашей кулинарной студии «Пармезан». Мы очень рады тому, что мы сможем познакомить наших замечательных зрителей с вами и с тем, что вы делаете. Давайте же уже зайдем, не будем мерзнуть. Холодно, зима близко. Спасибо. А мне куда смотреть? Сейчас начинается, на каком языке мы записываем. Давайте начнем, наверное, с представления, пару-тройку слов о себе, чтобы наши зрители понимали, кто с кем мы сегодня разговариваем. Меня зовут Тариэль Бектимиров, мне 35 лет. Шеф-поваром, поваром работаю вообще с 2008 года. Вообще по образованию журналист, рекламщик. Затем где-то прочитал статью, что те люди, которые смогут что-то делать руками, именно вот прям руками, и затем об этом смогут рассказать, то они достигнут успеха. Я схватился за эту идею. Параллельно с высшим образованием поступил на кулинарные курсы и дальше попал на практику в отели 5-звездочные, 3-звездочные и начал путь повара. И сейчас я уже отошел от плиты, сейчас консультирую предпринимателей, у которых есть свои точки общепита. Помогаю им оптимизировать кухню, также помогаю с поварами. Вот. В 2016 году записался на курсы «Предприниматель». В Фейсбуке просто увидел, листал, увидел курсы «Предприниматель», записался, и вот выросло такое детище. Причем это было, как говорят сейчас, бизнес с нуля, да? Без никаких вложений, просто нашел спонсора. И вот первый в городе мы открыли кулинарную студию «Пармезан», где здесь проводим разные кулинарные курсы, мастер-классы, разные мероприятия отмечают. В общем, это такое атмосферное, культурное заведение для города Бишкек. Его не было, его не хватало. У вас есть какое-нибудь любимое блюдо на завтрак? Ой, очень простое, легкое, это омлет, воздушный такой омлет. Может, мы приготовим воздушный омлет? Давайте, без проблем. Я знаю тот, который, когда ежик бегает по траве и хохочет. К нему ослик подходит и спрашивает, что ты хохочешь, ежик? Ежик говорит, ну как это, ну пробегись вперед.
Он пробежался туда-обратно, грустный весь сидит, его ежик спрашивает, и как, почувствовал? Он говорит, нет, ничего вообще не было. Он говорит, ну как, ну еще раз пропекись. Он еще раз пробежался, грустно, еще больше стал грустить, говорит, вообще ничего не понимаю, как вообще, что происходит. Ежик говорит, ну как, ну да бежишь, щекочешь там все. Это вот единственный про ежика, который я знаю, анекдот. Итак, мы готовим вкусный воздушный омлет. Что нам для этого понадобится? Обычно, я расскажу жизненную, домашнюю, как это дома происходит, да? На профессиональной кухне, конечно, это все по-другому, все в заготовках лежит. Но дома мы обычно там можем найти там лук какой-то недорезанный, да? Там перчик, иногда там желтки остаются. Кто-то молоко не допил, допустим, да, там старый сыр. Вот из этого всего можно приготовить омлетик. Вот. Сначала мы, значит, нарежем овощи, обжарим их, и все это зальем яичной массой и пожарим, да. Именно омлет, чтобы он был такой съедобный, он должен быть такой, знаете, воздушный, да. Вот, а воздушным он будет за счет кислорода. Мы будем, кстати, есть желание попробовать. Значит, покажу. Вот. Вообще два яйца хватит. Обычно омлет из 2 яиц готовят, ну максимум там из 3. Вот, можно какие-то остатки. Так, и в омлет, вот смотрите, либо сливки, либо немножко сметану, либо молока, либо если ничего нету, то просто холодной воды надо добавить. Sua prima deu, perdeu maior foda, não bebê, tu se foda, porque sua amiga deu. Sua prima deu, perdeu maior foda, não bebê, tu se foda. Tararanana, tararana, tararanana. Давайте мы, наверное, введем наших подписчиков в курс дела о том, как зародилась вообще вот эта вот поездка у Kyrgyz Friends вместе с ассоциацией Хорика и также с Тариэлем. Поскольку мы поехали в наш первый тур все вместе, без кого-либо, просто со своей командой, своей работой, в первом селе, куда мы приехали, нам подали бешбармак. Во втором селе нам тоже подали бешбармак. Когда мы приехали в третье село и нам подали бешбармак, мы поняли то, что надо что-то делать, потому что, в принципе, да, конечно, ты осознаешь то, что для местного населения это, они выражают тебе их уважение, само собой, это понятно. И очень сложно объяснить там, скажем, жителям сел, то, что это уже третье село, где нам выражают то же самое уважение подряд. Мы хотим что-то вот попробовать другое, если есть такой вариант. И мы пришли к такому мнению, что плюс ко всему прочему, ведь в той же самой Европе очень же много людей, кто вегетарианец, веган, лактозоинтолерантный человек, а местные жители, ну вот приехать, да, куда-нибудь в тот же самый Мурдаш и сказать местным жителям о том, то, что, скажем, вот я лактозоинтолерантный человек, они, возможно, подумают все, что можно, но только не то, что, скажем, я не могу, да, там, переваривать молочные продукты или что-нибудь такое. Поэтому мы пришли к тому, что надо именно обучать наших местных жителей в наших селах, чтобы они умели готовить разные блюда, чтобы у людей, у наших туристов была разновидность блюд. Можете рассказать нашим подписчикам о том, что именно вам удалось приготовить на казане, на печке? Смотрите, мы по всем селам проехали, и есть такая кухня международная, так ее называют, которая нравится всем туристам, да? Независимо из какой он страны. Это средиземноморская кухня. Вот, я постарался им показать именно блюда средиземноморской кухни. Вот, и мы, значит, в казане приготовили соус болонез. Вот, из соуса болонез можно приготовить там очень много блюд. Мы сделали альфредо в казане. Мы даже гриль овощи пожарили в казане и назвали его казан-овощи, да? Вот. Вечером дали свет, и мы пожарили эти сырники. Пасту мы дали, да, полностью. Картофель сделали по-деревенски, да? Вот в казане.
Вот. И соусы. Самое главное, мы сделали там разные соусы, там сальса соус сделали, песто соус сделали, много соусов сделали. I'm on my last straw. I'm broken and I'm woken up. I'm done feeling your lies. I've had enough. I can't. Добавляем зелень в микстуру и все это заливаем вот в горячую сковородку, да? Так вот, оп. Смотрите, теперь вот где он начинает твердеть, мы его собираем, отправляем в центр, а жидкость заполняет остальные части. А вот если мы вернемся обратно к селам, именно к референс селам, какое село вам запомнилось больше всего, понравилось больше всего? Вы знаете, понравились все. Понравились все села, потому что они, каждое село по-своему уникально. Но вот запомнилось больше всего, конечно, Кызылбейит. Мне запомнился больше всего, потому что я очень не люблю, не то что не люблю, я этого не делаю, это снимать на камеру, там что-то там запечатлевать. Мне важно просто посмотреть, насладиться и это запомнить. Но в Кызылбейите я буквально свой каждый шаг снимал, вы, наверное, это даже заметили, да? Да. Я там, мне даже сказали, может, ты блогером станешь? Потому что я каждый свой шаг снимал. Я даже хочу из этого сделать такой уже видосик такой, да. Очень запомнился Кызылбейит, потому что мы переплывали на нем с помощью парома, да, через реку. Да. Затем мы шли на осликах, кто на осликах, кто на лошадях, кто пешком. Эконом-бизнес-класс такси Кызылбейита. Да, вот. Ну и с тем, что они у себя в селе сейчас ведут такую, так скажем, эко-войну, да, пытаются оставить свои вот эти вершины нетронутыми. Вот. А так, начиная от Кемина, Шабдан, да? Да. Нарын, Ачакаинды, потом Карасу, Кызылту и лесное на Иссыку. Кызылту. Лесное мне очень понравилось, реально. Лесное это просто бомба. Я всем советую поехать в лесное, там жители вообще такие классные. Вообще везде жители классные, но именно в лесном они просто созданы, так скажем, да. Они настолько лояльны к туристам, вообще к людям другим, они настолько открыты. Вот эти шишки мне их не запомнились. Вот лесное мне очень сильно запомнилось. Так, дальше мы поехали Талас, Талдыбулак, Шекер. Талас, в Шекере какие классные люди, замечательные. Не потому что там, конечно, надо отдать должное этому месту, там Чингиз Айтматов родился, да, которого знают там от Америки до Африки, наверное. Вот. Но сами жители, мне еще запомнилось, как там жители встречали нас, у них там свои фирменные блюда. Кстати, единственное село, которое удивило меня разнообразием своих блюд, они подавали там разные супы, разные салаты, они там готовились прям очень мощно, они нас встретили. Вот Шекер мне очень запомнился. Да, мы до сих пор вспоминаем их каттаму, которую мы там Каттама, да. Классно. И вот последняя точка, это было Мурдаш, где люди разговаривают с собой вот так вот. Вот так вот. Вот так вот разговаривают у них. Вот. Там вот этот дядя физрук. Мурдаш мне запомнился тем, что вот это вот дом, и тут же сразу скалистые вот эти горы, и вот эта речка протекает. Мы еще в такое время попали хорошее, да. Я тоже начал там снимать репортаж, всем отправлять. Может, там типа в село надо переехать, зачем в городе жить, да? Вот. Ну прям, это еще с учетом того, что я практически постоянно был занят, у меня очень много впечатлений. Ну, я представляю, что если как турист туда поехать, да, может, пожамкаем на камеру. Давайте. Проба. Наши операторы. Советую, вот это не есть, а вот это есть. Хорошо. Это у нас несозревший авокадо. Посмотрите, как сыр, да, тянется. Главное, этот чолпон не оставить.
С оператор вжился полностью в процесс. Или где, или как? То там есть хороший... А, вы же, кстати, я вас видел, вы туда ходили, да, там что-то там? Да. Классно это. В Инстаграме, по-моему? Да. Мне прям очень понравилось, как вы там лед. Я вообще еще пармезан говорю, вы говорите вот этим пармезан участникам, чтобы они машины вон там на Баканбаева оставляли и вот так по вот этой культурной части гуляли, да? На самом деле, этого не хватает. Должно ли у шеф-повара быть чувство юмора? Обязательно. Я так считаю, что чувство юмора должно быть у всех. Потому что шеф-повар – это в первую очередь управленец. Почему очень часто огромные тарелки и очень мало еды на них? На самом деле это этикет, это отражает вообще это старание повара. На самом деле это же такая эстетика. Допустим, на большой тарелке маленькая точка, она очень выразительно смотрится. А, допустим, если было бы наоборот, большая вещь на маленькой тарелке, она смотрелась бы не очень. Это мы вырежем, я буду иногда смотреть себе свои вопросики заготовленные, если что. Но это вообще нормально. Зачем делают волны на пюрешках? Ну, наверное, просто чтобы было не скучно смотреть. На пюре? Да. Важно ли, чтобы то, что ты ешь, было красивым? Да, это очень важно, потому что человек в первую очередь любит глазами. Если у него возбудится аппетит, то у него проснется и желудок, и будет выделяться слюна. Могу ли я стать шеф-поваром, если я насмотрюсь Ютуба? Шеф-поваром, именно работающим на предприятии, нет. Зачем поварам колпаки? Это просто как бы мода, красиво. Просто там машина, пойдем туда, да, такой, шучу я. Есть ли блюдо, которое до сих пор у вас плохо получает? Да, я экспериментировал. У меня есть коллега, он сам немец, но он практикует как кыргызскую кухню. И мы с ним все время хотим приготовить целого барана, закопанного в земле. То есть мы уже ни одного барана принесли в жертву, честно признаюсь. Но вот именно такого барана, вот как мы представляем себе, мы вдохновились по произведениям у Дюмы. Он там описывал, как их встречал какой-то там арабский король. Он готовил барана в земле. И вот мы все вот не можем разгадать вот эту тайну, да, он у нас таким не получается. В общем, это целый барашек, так скажем, поджаренный под землей. Какая у вас любимая книга? Ну, вы, наверное, этого не поймете, но я вообще люблю как бы драму, да. У меня определенной одной нету, как бы книги. Сейчас. Смотрите. Перерыв. Золотце мое. На дорогах Кыргызстана можно найти золото. Вот в таком вот формате. Поэтому, ребята, видите, как много золота в Кыргызстане? Мы богатая страна, но золото на дороге валяется. В какой стране ногами? золото? Да, на дороге под ногами может валяться. Кстати, это знак свыше. У меня спросили, какая у вас любимая книга? И я тут же вспомнил книгу «Алхимик». Там вот этот священник, он повсюду странствовал по всем странам и в итоге нашел чуть ли не у себя в огороде этот клад, да, по-моему, что он искал. А кем вы себя видите через 10 лет? Через 10 лет вообще я хотел... И где? Конечно же, я вижу себя здесь же, в Бишкеке, в Центральной Азии. У меня вообще такая вот... Я всегда так, глобально мыслю, да, стараюсь это делать. У нас нету в Бишкеке, вот, не было кулинарной студии в Бишкеке, да. И вот сейчас нету у нас в Бишкеке именно такой кулинарной академии, где готовят поваров международного уровня.
у нас обучают поваров, то есть у нас обучают технологов, да, у них высшее образование. А именно поваров, у которых высшее образование, они знают юриспруденцию, менеджмент, экономику, финансы. Вот таких поваров не выпускают, да, то есть человек заканчивает 5 лет обучения, чтобы он за эти 5 лет стажировался где-нибудь там в Европе, в Австралии, в Америке. И вот такую академию я вот вижу себя таким сооснователем такой кулинарной академии, которая бы готовила кадры для той же там Европы, Америки, там Арабские Эмираты, там, Прибалтика, Россия та же самая, да? О, а давайте, знаете, как сделаем? О, меня осенило! Мы решили то, что в конце каждого интервью наш собеседник будет разыгрывать что-то, что он может разыграть. Итак, сегодня кулинарная студия «Пармезан» решила сделать подарок для вас, наши подписчики. Да, давайте сделаем так. Мы разыграем сертификат со скидкой 10%, либо на курс, либо на мастер-класс, в общем, на выбор, да? Вот, а условия, я так думаю... Условия просты. Быть подписанным на Kyrgyz Friends, поставить лайк и обязательно в комментариях написать «Хочу на мастер-класс». Именно из этих людей мы рандомно выберем победителя.